Здравствуйте. Решила записать видео вот прямо сейчас на перерыве, поскольку неделя у меня это очень была занятая и будет занятая. Но я вас помню, и очень мне хотелось бы для вас записать видео. Меня зовут Олеся, кто впервые на моем канале. Я живу в Новой Зеландии. 10 лет назад мы переехали с семьей сюда. И 3 месяца назад создала я свой YouTube-канал, на котором делюсь своими мыслями, также своей жизнью в Новой Зеландии, ну и вообще не только в Новой Зеландии. Если вам нравятся мои видео, ставьте лайк, подписывайтесь и присоединяйтесь в нашу дружную компанию. В этом видео, друзья, я бы хотела поговорить о Новой Зеландии. Все, что я знаю о Новой Зеландии, я хочу рассказать вот сейчас в этом видео, поскольку поступает много вопросов в комментариях. Итак, Новая Зеландия. По-маорийски Новая Зеландия – это Аотеароа. Это страна, или, так сказать, земля длинного белого облака. На карте Новая Зеландия располагается южно-западной стороны Тихого океана. Итак, Новая Зеландия располагается на 2 островах. Первый – это Северный остров, вот он, и Южный остров, чуть южнее. С западной стороны омывается Тасмановым море, ну а с восточной – Тихим океаном. Столица Новой Зеландии – город Веллингтон. Это здесь. А треть населения Новой Зеландии живут вот в этом городе. Это город Окленд, где живу и я. Давайте чуть ниже спустимся, южнее, в самую южную точку Южного острова. Это город Инверкаргил. Это где-то примерно вот здесь. Отсюда бывают экспедиции прямо в Антарктику. Ну и самый ближайший наш сосед – Австралия. Северный остров известен своей роскошной природой, геотермальными источниками, ну и вулканами. А Южный остров славен своими величественными горами, фьордами, ну и ледниками. Популяция в Новой Зеландии 5 миллионов, ну чуть свыше 5 миллионов. Считайте, это чуть меньше, чем Санкт-Петербург. Самый ближайший наш сосед – это Австралия. Полет от Окленда до Сиднея где-то примерно 2 часа на самолете. Но есть еще другие у нас ближайшие острова в Тихом океане. Если говорить о большом брате, то самый ближайший брат – это Австралия. С Австралией и Новой Зеландией имеют такие интересные отношения, несколько соревновательные. Но мне кажется, в этой ситуации у Новой Зеландии какой-то комплекс такой, знаете, вот маленькой страны. Она все время соперничает с австралийцами. Я не знаю, не заметила, что австралийцы сильно соперничают, но они, конечно, тоже стали уже так тоже подтрунивать. Я вижу эти отношения, это забавно, но они совершенно не злобные. И если говорить вообще об отношениях Австралии и Новой Зеландии, они все жители Австралии и Новой Зеландии перемешались. Если вы помните из моих предыдущих видео, девочки, мои подруги, переехали в Австралию, которые жили в Новой Зеландии длительное время. Ну и то же самое происходит из Австралии, переезд в Новую Зеландию, но это реже. Вы знаете, Австралия – это примерно как Москва для нас. Вот это такая страна возможностей, там можно найти высокооплачиваемую работу, какие-то культурные мероприятия. Ну, вот примерно так же для нас Австралия. Флаги Новой Зеландии и Австралии очень похожи между собой. Сейчас, наверное, вы смотрите Олимпиаду и видите, австралийцы выигрывают много, и флаг очень часто, может быть, видите у выигравших. Итак, новозеландский флаг имеет британский флаг, да, поскольку это британская колония, и в правой половине флага это 4 звезды, которые символизируют Южный крест. Это такое созвездие, по которому ориентировались мореплаватели в южном полушарии. И 4 звезды самые яркие этого созвездия. А если мы посмотрим австралийский флаг, то у них очень схожий, видите, да, у них, кстати, были большие терки между Австралией и Новой Зеландией, потому что Новая Зеландия считает, что австралийцы украли идею этого флага. У нас было несколько лет назад кампания, мы хотели заменить этот флаг, но потом посчитали, сколько это денег уйдет на это, и все это прикрыли. Но что в Австралии? В Австралии, если вы видите, тоже созвездие, но только 5 звезд, а не 4. Это просто 5 звезд того же Южного креста, но только это фактически 5 звезд, потому что у этого созвездия 5 звезд.
в левом нижнем углу другая звезда, большая, побольше. Эта звезда, она просто символизирует штаты Австралии. Смею предположить, что конь в пальто родом из Новой Зеландии. Давайте поговорим об этническом составе Новой Зеландии. Этнические группы Новой Зеландии принято подразделять на несколько групп. Первая группа европейцы, или как называют европейцев маори-пакеха, это по-маорийски неполинезийский народ, составляет эта группа 70%. Сюда входят потомки переселенцев, это самые первые там переселенцы из Британии, Ирландии, ну и других частей Европы, а также прибывшие иммигранты, которые недавно понаехали, типа из России, Украины и других частей Европы, а также сюда включается и Северная Америка, и Канада. Маори – это вторая группа, которая составляет 16,5%. Это коренные жители. Эта группа, к большой радости, растет все-таки с каждым годом. И уже вот последние, это данные за 2018 год, но 2023 уже, я видела, процент уже 18%. Поэтому все-таки программа, которая направлена от правительства поддержания коренных народов, она работает. Азиаты 15%. Это Индия, Филиппины, Китай, Япония. Островитяне Тихого океана 8%. Это острова такие, как Самоа, Фиджи, Тонга, Раратонга. Ну и другие этнические группы, это менее 3%. Сюда входят также и народы Африки, также сюда входят латиноамериканские народы. В дальнейшем, когда я буду говорить видео по поводу ментальности новозеландцев, я больше, конечно, буду говорить об этой группе, о европейцах, которые уже не одно поколение выросли в Новой Зеландии. Это будет в дальнейшем, когда я буду говорить об ментальности новозеландцев. Достаточно многонациональная страна, мы много изучаем про разные национальности. Например, это на рабочем месте, в учебных учреждениях, на различных курсах. Мы всегда об этом говорим. Например, у маори и у островитян священная голова. И если вы там начнете вдруг случайно косички заплетать маорицу или островитянину, то или погладили просто ребенка по голове, то это очень будет оскорбительно с вашей стороны в сторону островитянина или маори. Поэтому эти тонкости нужно знать. Тут же еще, знаете, лежит, наверное, вот, у меня есть видео одно про пенсионеров, где Питер и Хедер в доме престарелых. Очень такая живая дискуссия на эту тему развилась в связи с тем, что как же так, у них же дети, почему они там. Ну вот здесь я бы хотела сказать про разный менталитет. Дело в том, что маори, индусы, маори, островитяне, они живут большими семьями. Престарелый родственник, он не поедет в дом престарелых, у них не принято это. Они будут ухаживать, они живут не только там бабушка, дедушка вместе, и тети, и дядя, и там и дядя-дяди, ну, то есть большими такими кланами. Если они приходят отдыхать куда-нибудь, вот они приходят целым таким вот, ну, семьей. И для них очень важно, они принимают решения вместе. И все это нужно знать, учитывая вот эти особенности, нужно знать, как бы, ну, ожидая и понимая вообще, как человек поступает в том или ином случае. Ну, а что касается новозеландцев, у них совсем по-другому. У них культура иная совсем. Они достаточно рано, их дети начинают достаточно рано работать, не живут вместе с родителями зачастую. Ну, это бывает, но зачастую все-таки не живут под одной крышей. Ну, то есть, я бы сказала так, у новозеландца идея такая: вырастил ребенка, вот, и дал ему быть независимым. Вот, знаете, как мама прожила свою жизнь, и твою проживет. Вот это не их девиз совсем. То есть вырастил ребенка и лети, голубок. И если что, мы тут рядом, мы поможем. То есть они помогают даже порой, может быть, купить дом, поскольку вы уже поняли, что дома здесь вообще каких-то катастрофических цен, космических. Поэтому вот такая у них культура. И мне симпатична, на самом деле, эта культура. Я не могу сказать... Да, я точно так же была в шоке по поводу
дома престарелых. Побывав на практике в деменции отделении, я понимаю, что это очень все-таки очень хороший вариант, поскольку люди находятся в хороших условиях. Так, наверное, куда-то мне отойти надо, потому что мне и холодно стало, и в то же время и здесь ветер. Это не мой район, это другой немножечко район. Это на западе, я живу на севере, а это запад. Так вот, по поводу новозеландцев. Да, еще про новозеландцев хочу вам рассказать следующее. То у них ментальность, так принято называть, проволоки номер 8. Что это значит? Это значит, что они достаточно изобретательные, все делают своими руками, все чинят своими руками, пытаются не вызывать сервисных служб. Села здесь, может быть, здесь получше будет, потому что на улице холодно. У нас зима, если вы помните, поэтому холодновато вот так, когда сидишь просто. По поводу новозеландцев я говорила. Так вот, по поводу женщин-новозеландок. Это тоже особая такая история, поскольку женщины-новозеландки просто невероятно независимые, очень сильные, зачастую могут работать с мужчинами на равных, могут быть пилотом, могут быть водителем какого-нибудь автобуса, работать на стройке, носить тяжеленные предметы. Ну, то есть вообще, вот как говорят, если про русскую женщину коня на скаку остановит, в горящую избу войдет, ну, я бы сказала про новозеландок абсолютно. Очень сильные женщины. Но вообще новозеландцы приятные люди, гостеприимные, доброжелательные, очень простые, скромные. Никакой не любит помпезности, никто здесь не выпендривается, у кого что лучше. Достаточно скромные. Не скромно говорить там: ой, я купила, например, там ребенку автомобиль, ну, там, сыну или дочери. Нет, вот гордо можно сказать с поднятой головой, что мой сын, например, или моя дочь работают, и они себе заработали на автомобиль, вот это будет звучать хорошо. А так никто об этом не будет говорить. Работают все тяжело, смотрят, конечно, в будущее с точки зрения инвестиций различных. Вот как мне, человеку, приехавшего из России, конечно, это непривычно, что можно планировать на пенсию, на старость свою. Здесь по поводу пенсии я готовлю большое видео по поводу пенсии. Мне самой это интересно, и очень много у зрителей вопросов. Но сейчас могу даже сказать, что люди, которые вообще не накопили ни на что, у них нету денег, они не пропадут все равно. Им будут платить различные субсидии, государство платит. Так, позвольте мне сказать по поводу Новой Зеландии такой уникальной ее позиции по поводу ядерного оружия. Новая Зеландия – страна, которая вообще не имеет никакого ядерного оружия. В 1984 году Новая Зеландия вообще запретила ядерное оружие на своей территории, а в 1987 году сделала закон о запрещении вообще ядерного оружия и присутствия ядерного оружия в любом территориальном пространстве Новой Зеландии, то есть ни воздушная территория, ни водная территория. В связи с этим был конфликт с США, когда отказала Новая Зеландия зайти кораблю американского в порт. Но потом Новая Зеландия достаточно, скажем, имела такую поддержку у других стран, поэтому это конфликт вроде бы как затерся. Поскольку мы заговорили о 84-87 год вот с этим ядерным оружием, мне вспомнилась одна история. Я не знаю, насколько сейчас дети закончили школу, и поэтому то там звуки. Ну вот. Дело в том, что в 1986 году у берегов Новой Зеландии в районе Мальборо-Саундс затонул обалденный советский лайнер «Михаил Лермонтов». Если вы никогда не видели этого, не слышали, я вообще оставлю ссылку на статью под видео в описании. Интересная история. Это был обалденный, такой просто роскошный, это, считайте, наш советский «Титаник». Ушла из библиотеки, поскольку дети там шумят. Вот.
Вот так можно взять и бросить, сказать, нет, не буду делать, а я буду делать, запишу все равно видео. Расскажу немножко про историю. Люди, которые являются здесь, которые считаются аборигенами, это маори. Они здесь живут там около 1000 лет. Это полинезийский народ. Вообще до маори и вместе с маори жили еще такой мориори. И мориори, как народ, они были истреблены маори. Но потом на Маури тоже нашлись колонизаторы. Это вначале Абел Тасман обнаружил землю Новой Зеландии в 1642 году. Дальше уже Кук приехал, выселился здесь и нанес на карту Новую Зеландию. Но самый такой ключевой, наверное, период – это 1840 год, когда европейцы, которые здесь уже выселились на Новую Зеландию, подписали договор с маори. Это соглашение, которое давало маорийцам права пользования их же землей, но за такой британский суверенитет. И так началась колонизация Новой Зеландии. Были такие сложные периодически времена здесь, и трения между маори и европейцами. Но где-то в середине 20 века появлялись лидеры, которые стали помогать маори возвращать их права на земли. А Пирана Нгата, вот видите, первый маориец, который получил высшее образование здесь, в Новой Зеландии, и стал бороться за права маори. Ну, а дальше уже было, в 1975 году уже был трибунал этого Вайтанги, пересмотрели, начали, в 1987 году сделали уже официальный язык маорийский. Ну, то есть уже потихоньку, как бы маорийцам начали возвращать права. Сейчас у них достаточно много помощи от государства, поддерживающих всяких программ, чтобы сохранить культуру. Ну, старается правительство, стараются люди. Если вы никогда не видели исполнение воинственного танца маори хака перед игрой в регби, то обязательно посмотрите. Это стоящее вообще зрелище. Я оставлю ссылку под видео в описании. Кстати, у меня сейчас деньги, я держу в руках. Давайте тогда уж проговорим про вот маорийца. Я сказала. Вот это вот Кейт Шеффорд. Вы знаете, что Новая Зеландия это первая страна, где женщинам дали право голосовать. Как раз она лидер движения суфражисток. Так, ну а это на 5-долларовой банкноте, это Эдмунд Хиллари. Эдмунд Хиллари первый взял Эверест. Экономика Новой Зеландии. Экономика Новой Зеландии зависит, конечно, от сельского хозяйства, от туризма и от международной торговли. В основном мясо, молочные продукты и вино – это те продукты, которые в основном для экспорта. Символ Новой Зеландии – это птица киви. Это такая мохнатая классная птичка, которая не летает, у нее нет крыльев. Птица киви ведет ночной образ жизни. К сожалению, находится на грани исчезновения, поскольку не может защитить себя от таких хищников, как собака, кошка, горностай, поскольку нет крыльев. Но ведется много программ по сохранению этого вида и защите. В прошлом году был огромный скандал, когда увидели вот это видео. Это Майами, зоопарк, где птица находится на ярком свету, ее трогают, с ней фотографируются. И это возмутило очень новозеландских жителей, поскольку птица находится не в тех условиях, в которых она должна находиться. Ну, в результате чего зоопарк Майами извинился и уволил работника, и птица в порядке. Вот такой переполох с этой птицей киви. А по поводу животных в Новой Зеландии, ну, кто-то спрашивал по поводу змей. Здесь змей нет вообще никаких. Из насекомых тоже, из насекомых и ядовитых насекомых нету. Но есть 2 вида паука, которых я никогда в глаза не видела. Но эти типа 2 паука, они могут укусить, они ядовитые, но там тоже они не до смерти укусят, никто их не боится. И вы знаете что, дорогие друзья, я еду в Австралию через 2 недели. Если вам интересно, может быть, услышать что-нибудь об Австралии, напишите в комментариях. Может быть, интересно вам, как живут и пенсионеры, например,
или что-то конкретно. Ну, в любом случае, может, киньте какой-то, поделитесь идеей, это было бы прекрасно, поскольку тогда я поеду, и я могу для вас сделать такой репортаж. Спасибо вам большое. Простите, что сегодня так получается все на бегу, в перерыве, но такая жизнь у меня деловая очень. Вот, большое вам спасибо, что вы есть. Спасибо и до новых встреч. Счастливо.